Oh my God, My I cannot even. Oh, where my husband? Среди мешков и всего. Боже мой, сколько мы тут напокупали. Look это вообще. That's crazy. That's crazy. That just goes to show you. Don't go shopping hungry. Говорит, это показывает вам. Не ходите по магазинам, когда вы голодны, по продуктовым. God. So show us what we bought. All right. Starting from the back. We have tomato juice. Сок. Сок. Yes. We have two Shakewell kefir. Кефир. Кефир. Он всегда говорит кефир. Кефир. Ага. Yeah, this is really nice. We have pineapple, orange, banana. Господи, он себе соков столько напокупал. Ну, 100% написано. Ну, верите ли вы в то, что 100%? Конечно, нет. Короче, сделан из банана, из апельсина и ананаса. I'm gonna make chopped ice with this and put it in chopped ice. It's gonna be very delicious. Сока, со льдом, говорит, будет. With some vodka. С водкой. Так. Oh, where's the other one? Oh no. Chicken. Вспоминаю, как. It keeps on slipping my mind. Курочка. Курочка. My goodness, how you can forget your favorite word? I know. It only happens when I'm showing somebody the chicken. Курочка. Okay. Курочка, yes. Курочка and... And squirrel, how to say squirrel? Белочка. Белочка. Yes. Milk. Okay, молоко. Молоко. I don't know what this is. Камбуча. Камбучка? Yeah, sounds disgusting. Говорит, звучит противно. Ой, камбуча, я сейчас буду пить камбучу. Дальше, что у нас еще есть? Okay, we got your bread. Okay, bread. Вот этот вот German bread, про который я вам говорила. Tomatoes. Помидорки. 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 Ой, как он прям все это быстро. And йогурт. Йогурт. Mm-hmm. We should have another one of these. Somewhere. Yeah, we have four. No, we should have eight altogether. I mean, four of this. Four packs. Что у нас там еще заглядываем? This is one of my favorites. Yes, right here. I know. Michelangelo. Frozen dinner, so when I don't want to cook, since you never cook. Oh my God, how can you say that? You don't cook. So you're going to make fish to yourself today then? Oh God, come on. That's the only thing you make is fish. Ah, yeah. And soup. This is the most good for you. No, stop. You could eat your soup. А он говорит, ничего не готовишь, кроме супа и рыбы, и салата. Так это самое лучшее, что That's я готовлю. Really good. This is really good. Mm-hmm. Нафига мне все эти печива и все такое? Eggplant parmesan. I got two of those. Так. Two of those. Now we have spinach. Так, шпинат и кейл. Spinach. И кейл. Kale. Даже не знаю, как кейл вообще kale. По-русски. Fresh, very fresh. Шпинат fresh, знаю. That's fresh kale. Okay. That's really good. Mm-hmm. Так. Salmon. Here we go, мясо. Мясо. No, this no, is not мясо. Лосось. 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 Salmon, that's how you say salmon? Лосось. Okay. Bacon. Бекончик. Бекон. Так, что у нас там еще? Ой, бейгл и помидоры. Помидоры. Помидоры, go with the помидоры. That's your another juice. This is different though, see? Yeah. This is only pineapple, orange. Это только апельсин и... Ананас. Oh, you have three кефир, yes. Oh my God, why three? Three кефир, another cheese, another yogurt. That's what I was looking for. Yeah. There's the other ones. That's a twofer. Yes. Так, два яблочка. Значит, потом у меня тут свекла. I want to know how much you spent. Right, who was close? What's this for? This is what is that? I don't even know what that is. What did you get? It's a кинза. It's a cilantro. Cilantro. Yes. Так, вот это вот. This is bad stuff. That's because we were hungry. Это все мне. Тебе. Тебе.
А за что? Так, просто так. This bed and this bed, both of them, they have to go to garbage. Yeah. Вот этот, говорю, два, должен в помойку идти уже. Сразу. And these are squash? Так, это значит у меня цукини. Цукини. Буду делать, может быть, эти блинчики. Carrot. Так, это морковка. Чеснок. Чеснок. Ой, лук. Сливки-то у нас. Сливки. Сливки. Лук. Лук, так. Ой, сливки-то сколько много купил-то. Oh, too much stuff. Still going. We bought something we even don't need. This is your курочка. Курочка, да. Вот майонез, that's мясо. Мясо. Он опять мясо купил в отдельном магазине. Майонез. Майонез. Окей. Here. What's this for? What's this jelly? Так, это, значит, несчастная баночка смородины. This is малина. Малину я купила. Don't go over there. Так, это Винсента лекарство. This is pickles for pickles. Your for tartar. Tartar. And ketchup. Mm-hmm. Шо мясо? What did you buy? Well, this is я в машине сидела, мясо хотела покупать. This is one pound of chopped meat. That's for my sandwich. Это для сэндвичей, это он купил. This is chopped meat. One pound, $6.92. That's another pound, two короче, pounds. Короче, этот фарш специальный. Ну, не специальный, а хороший. Мясной. От коров, которые питаются травой, представляете? Вот редкость осталась. Коров, которые питаются травой, представляешь? Вот такое мясо шикарное от коров, которые питаются травой. Вот дожили мы с вами. О, вино. Купил вино себе. Wait a second, we got another bag here. Where? Right here. Вон у нас еще авокадо. And это кунжутное масло. And we have still some more. Так, это еще, red значит, еще ма. Яичкис. Яичкис. I was looking for my яичкис. Девочки, не надо, пожалуйста, не пишите. Не говори яички, говори яйца. Вот, честное слово, уже это так устарело и надоело, поэтому... Okay. Пусть он так говорит, это cute. It's like Christmas. So how much? I want to know. Я говорю, я никак не могу дождаться... Он сказал, что 220, а я сказала 300. Кто будет приближен к числу тому, что сказал? Okay. So, so I said 300, and you said 220. Yes. Okay, how much? Show it to me. Okay. What? Wait a second. Oh, yeah. I was what? Right on. You? Yep. Я думала, что... Посмотрите, сколько продуктов. It was 212. $212. Oh, так он почти вообще угадал. And then we had $13 on that Publix credit. Okay. That brought it down to $199. But I was right. I was, карточка была на Publix $13. Короче, на $212, а он сказал 220, я сказал 300. I was closer. How are you closer at 300? I just joke. Я говорю, я была ближе. What all we got? We got a lot. Oh my God. Yes, we got a lot. Boy, look at that. Stuff do you like? Какой умница. Все как полагается. Ой, не могу. Вот это продуктиков мы купили, девочки и мальчики. Ну-ка, под музычку-то как я полечу? Ой, слушайте, камбуча такая вкусная. Винсент, what? Try. It's so tasty. Just try one sip. It's so tasty, you would not believe it. You don't like it? Oh, that's disgusting. You don't like it? Oh, that's disgusting. What do you mean? Ooh. That's kombucha. Oh, yeah, that's... What? It tastes like medicine. It tastes like bad medicine. Какого ты говоришь? Медицина. God, it's disgusting. No, it's not. Yeah, it is. Mm. Гриб, самый настоящий гриб. Вот американцы не знают, что это такое. Фускатина. Oh, stop it. This is very good for you. Yeah, I'm sure. It tastes like turpentine. Дорогие мои девочки и мальчики, только приехали из магазина, Оксана мне звонит, Наташа, приезжай ко мне, я тебя покрашу, у меня пустое место есть.
Ну, там отказался кто-то. Приезжай. И я еду к Оксане. Сейчас вы ее увидите. Они то говорят, где Оксана, где Оксана? Давно не видели Оксану. Соскучились по Оксане. Ну, кстати, вчера мы ходили к Игорю, занимали деньги, но Игоря мы не показывали. А сегодня к Оксане. Сказала, вот у Игоря занимали денег, а те, кто не смотрел прошлое видео, скажут, что это они деньги занимали, совсем обнищали. Совсем обнищали, девочки и мальчики, совсем. Ну что, я в салоне у Оксаны. Я покажу вам сейчас. Вот, посмотрите, сколько у меня белых волос. У меня абсолютно стопроцентная седина. Тот, кто не знает, думает, что у меня волосы вот такие шикарные. К сожалению, старость не радость. И что мы будем делать? Мы будем ее закрашивать, нашу старость. Народу в салоне полно. Видите, все заняты. Все, кто деньги считает, кто... Вон Оксаночка моя стоит. Жду, когда Оксана освободится. Так вот. Вот пока я жду, посмотрите, какая красота. Посмотрите, какие цветы стоят в салоне. Чьи цветы? Кому цветы? Никто не отвечает, говорят, для всех. Вот, Оксана говорит, наша клиентка принесла. Точно для всех. Ой, какая красота. Какие большие. Посмотрите, цветы-то с мою голову, можно сказать. Вообще обалдеть. Где Оксана? Где Оксана? Я показываю всем свою макушку, видишь? Да. До и после. Старенькая бабушка пришла к Оксане, а уйдет молодая девчонка. Всем бы старенькие бабушки такие. А чего, Оксана, ты куда ты пропала-то, все спрашивают? Почему давно не видела-то? Все на месте, да. Вот я так и говорю. Да. Ну, вот это только же у нас Наталья лягушка путешествует. Вчера, пока она работала, мы деньги занимали у мужа. Вот, видите? Так что как-то вот все вот так потихоньку. Кто-то зарабатывает, а кто-то тратит. Да, да, да. Так что вот покажу вам после. Ну что, Оксаночка, давай работать. Давай. Я немножко сейчас, знаете, все в печали. В какой печали? Оксана же мне позвонила, сказала, приезжай, у меня есть пустое место, я сейчас тебя покрашу. А я в это время пила комбучу, и у меня эрлайны были сняты. И я как вот эрлайны сняты, так и поехала. И только когда я приехала сюда к ней, припарковалась, думаю, блин, забыла надеть эти свои Invisalign. А Invisalign можно снимать только 2 часа в день. То есть быстренько ешь, чтобы вместе было 2 часа в день. Поэтому сегодня у меня Invisalign не будет долго. Я, конечно, очень расстроена. Ну, конечно, с одного раза, наверное, ничего не будет. Но я обычно стараюсь четко 22 часа, а бывает и 23 часа в день держать Invisalign во рту. Так что сегодня я просрочила свое. Завтра тогда придется не есть, а сидеть целый день в Invisalign. Стоит? Ну, наверное, так и сделаю, что вообще не есть. Но, конечно, вот такой первый раз у меня за 6 месяцев, чтобы я оставила их и уехала. Как вам, кстати, моя новая цепочка? Ну, называется это necklace. Конечно, это не цепочка, это просто вот украшение такое, сделанное из дерева. Внутри такие вот у него какие-то камушки, и все это такое лакированное. Очень симпатичное. И подходит. Ко всему подходит. Так что Оксану я вам показала. Все. У меня теперь на душе легко и чисто. А ты видела в ТикТоке, там такой есть мем? Твою мать, красота-то какая. А там обычно дети что-то нарисуют на себе там или на полу. Ой, так смешно. Мне все равно. Твою мать, красота-то какая. Красоту ничем не испортить. Ничем. Даже если вот я такая останусь красивая. Главное, чтобы настроение. Да. Настрой морали. Да. Нет, моральный настрой. А моральный настрой должен быть у вас. Если у вас есть аморальный настрой, значит, в жизни еще не все потеряно.
Оксана, вот посмотри, какие у меня сейчас глаза голубые здесь. Ну, вот видишь. Я сама вот иногда смотрю и думаю, неужели у меня такие глаза? У меня тоже он голубый. Ну-ка, покажи поближе. Хотя карий все время был. Вот, вот такой свет, видишь, вот я смотрю сюда. Ну, потому что темно, а тут светло. Ну, да. Ну, вот видите, Оксана меня как причепурила. И укладываться не надо. Раз, раз, и поехал. Ну, все, видишь, какой выгодный клиент. Выгодный клиент, да. Спасибо, голубушка моя. На здоровье. Расти большой. Как чмокнула тетя громко. Ух, это уже не зазвенело. Зазвенело. До сих пор звенит. Ой, мокрое все. Ой, дорогие мои. Видите, все мокрое. Я Оксане сразу говорю, Оксана, даже временно меня не теряй, мне ничего не надо укладывать, ничего не надо сушить, я поехала. И я поехала. Чего все я смеюсь? Ну вот нравится мне так. Позитив прежде всего. Желаю вам. Ох, у нас готов ужин. Посмотрите, рыбка. Винсент сделал овощи вот эти с маслом, с чесночком. И у нас соус тартар.